Если у вас отключили горячую воду, но ставить бойлер это крайне проблематично, что с этим делать? На помощь приходит проточный водонагреватель. Во-первых, он имеет главное и неоспоримое преимущество перед огромным бойлером, это его габариты и размер. Во-вторых, цена. Он намного дешевле, чем огромный бойлер. И в-третьих, на 7-10 дней отключения горячей воды в сезон его вполне достаточно для комфортного использования. Если вы хотите узнать больше полезной информации про ремонт, переходите к нам в телеграм-канал, ссылка в шапке профиля.